Ребята, привет! Сейчас мы будем играть игру на внимательность. Эта игра называется «Пальчик». Итак, а правила игры такие. Все приготавливают пальчик, приготавливайте пальчик указательный. И ведущий должен говорить, куда мы будем показывать, и показывать туда и пальчиком. Да. Вот. И надо успевать... куда ведущий показывает, и еще надо успевать, чтобы пальчик показывал. Вот, и первый ведущий будет один я. Хорошо, итак, начинаем мы эту игру. Приготовили пальчики, как я еще говорила, и сейчас показываем на... Ребят, привет! Хорошо. Приготовили, показываем на Аяна. Показали на Аяна. Показали. Так. И на Ишу. Знаешь? На ваши носик. На носик, на носик. И все показали на волосы. На волосы, вот, на волосы. Волосы. И на потолок. На потолок. На пол. На пол. На стену. Аяну. Ребята, приготовили пальчик. И Аиша. Аглаша. Аглаша. Адия. На Ишу. На Ишу. Так, ну куда? На стену. На стену. На потолок. На потолок. И на пол. На пол. Так, хорошо, так. Передаю вас Аише. Итак, сейчас мы будем приготовить пальчик. Пальчик приготовили. На стенку. На потолок. На успевайте. Пол. На ребят. На ребят. На Адил. На Адил Шизубы. На меня, на пол, на стенку, на потолок, на лампочку, на руки. Руки показали, показали руки, показали, показали. На пол, на пол, на колени. На колени. Похлопали по ним. Побежали на плечи. На плечи. На друг друга плечи. Вот. Вот. Так. Теперь показали на Надюшу носик. Вот, на вот. Потолок. На пол. На пол. На стенку. Итак, передаю пас Алаше. Хорошо. И теперь давайте показали на пол. На Дию. На Дию. На глаза Аяна. На глазки Аяна. На уши, на уши Аиши. Ага. Теперь показали на мои зубы. На вас, ребята. Ребята. Хорошо. На пол. На стенку. На стенку. На потолок. Ой, на пол. На потолок. На пол. На пол. На Аишины носки. Бусинки. На Аишину косу. На Аишину косу. Хорошо. А теперь на потолок. На потолок. На потолок. На пол. На пол. На потолок. На потолок. На пол. Смотрите внимательно. На пол. На потолок. На пол. На потолок. На потолок. А теперь давайте. Ребята, подарим ребятам песню. Давайте, давайте. Хорошее настроение. И давайте. Мы что-то потеряли, и долго его искали, и небо было хмурым, и дождик морозил. И под лепестком ромашки, у месяца в кармашке, никто пропажи нашей нигде не находил. Хорошее настроение, сплошное невезение, когда однажды утром его ты не найдешь. Хорошее настроение, немножко вдохновения, и ты уже с друзьями танцуешь и поешь. Мы откуда оно берется, где прячется и смеется, и в солнечные сети ты зря его ловил. Известно всем на свете, оно в твоей конфете, которую ты с другом сегодня разделил. Хорошее настроение, сплошное невезение, когда однажды утром его ты не найдешь. Хорошее настроение, сплошное невезение, когда однажды утром его ты не найдешь. Хорошее настроение, немножко вдохновения, и ты уже с друзьями танцуешь и поешь. Танцуешь и поешь. Желаем хорошего настроения. До встречи! Улыбок! До встречи!